Света, купаться! Давай, давай, давай! Давай, крылышки показывай, крылышки, девушки, крылышки. Банные процедуры весенние. На улице, друзья, у нас уже весна, тепло наступает. Ну, минус 25 еще давит. А попугай кокоду любит купаться. Но Жако купаться у нас не любит. Сейчас на юг немножко попадет. Видишь, сразу убегает без хвосты. Он облез, потому что нас не было, и птица сильно стрессовала. Давай, так как хозяина дальше дома не было, поэтому он у нас такой весь купаться облезой. Купаться он не любит. Да. Ой, зато как кокодушка любит купаться. Аж моргает, так что водички. Ей нравится, да. Она пьет еще ее. Смочить. Ой. Ну, перья у него все, конечно, отрастут. Это так, все дело поправимое, так еще, сказать. Еще весна, мне кажется, еще плюс стресс и плюс весна. Сейчас перья меняются, перу. То есть... Че, Герда, иди сюда, Гердочек. Идешь? Что-то убегает. Но она коржика боится просто. Он же ее может погонять, поэтому он ее боится. Вчера мы нашу кошечку тоже купали. Скотиш Страйт, шотландская прямоухая кошка. Да, Бытюшка? Скажи всем привет, привет, привет. А мы играем в Mortal Kombat, друзья. Немножко надо пошпилиться. Заодно и цветочки попшикать, да? Ну, тоже можно, тоже. Да. Всех освежить.